Так, всем доброе утро. Сегодня... Так, что у нас сегодня? Сегодня у нас 11 апреля. Что, в общем, вчера завели мне двигатель. Вначале побурлил он в этот радиатор. Я надеюсь, это была воздушная пробка. И потом дальше вроде нормально. Газов больше не было. Температуру еле его прогрел до 75, и все, дальше не греется. То есть термостат так и не открылся. То есть на ходу сегодня поедем, будем пробовать. Ну, пыль есть, конечно же. Да, есть пыль. Значит, работает. Так, в кабине помыл, заправился. Все, выезжаем. Дай бог, что высветило хорошо системное охлаждение. Там сейчас мужики кинут еще мешок удобрения, чтобы наверняка хватило. Ну а мы поехали. Так, приехали на поле. В общем, температура 85, потом скидывает на 80, потом опять чуть поднимается, и вот так вот она прыгает. То есть пока термостат работает, все пока вроде нормально. Сейчас посмотрим, как под нагрузкой будет. Вот снова 8, чуть выше ползет. Потом термос походу открывается, она падает. Вон Кирюша поехал с предпассивной, не знаю, видно или нет. Блин, навигатор что-то опять выделывает. Так, ну что, а я пойду сеялку раскладывать. Тут пока путем. Так, поднимаем ее до конца. И сейчас пойдем крылья. Надо поднимать сюда. Воду пока не выкидывает, уже радует. Так, раскладываем. Так, пошло. Тут второе. Ага, есть. Шпленты я вот сюда вот так одеваю, пока не терялись. Так, ну сейчас сразу, наверное, сзади надо это делать. Опа. Грабли. Я надеюсь, что с температурой все будет нормально. Значит, все-таки была, наверное, прокладка. Ну, сейчас посмотрим, как в нагрузке будет. Конечно,
по дороге, что тут ехать. Ну, в принципе, термостат-то срабатывает, температура-то сбрасывается. Ну, посмотрим. Так, это сделать. Сейчас крылья опускаем и ставим растворки. Вот, 85 он держит. Надо будет заглушить, наверное, посмотреть воды. Так, все, раскладываем. Раштопариваем тут винты. Я уже не помню, какой отсюда. Вот этот второй. Да, одному, конечно, не особо удобно их ставить, но задеваться пока сам. Есть. Есть. О, он уже и КамАЗ едет. Ну я уже в принципе. Сейчас на упоры еще убрать. Так. Да, блин, здесь там. Да, одному не особо удобно. Так, убираем упоры. Так, и оставляем 4 шайбы. Так, ну все, опускаем. Маркер еще. Блин, вот это тоже на заводе. Когда, в общем, складываешь, маркер надо убирать, иначе он упирается в вентилятор. А в книге написано, что надо маркеры выставлять по центру трактора. И вот как, по центру выставляешь. Ладно, там если бы с завода рассчитывали, что будем по колесу сеять. Так нет же, все рассчитано на центр. Так, все, опускаем сеялку.
закончили с этой площадью, едем на другое поле. Там нам 6 гектар посеять и все серовыми. Заканчиваем сеять яровые, последний проход остался и все. Тут поле у нас небольшое, 6 гектар. Я уже, наверное, 100 раз про это говорил. Так, все яровых на 2022 год завершили мы. Далась нам эта посевная не особо легко, конечно, с ремонтами, но тем не менее посеяли, все хорошо. И, кстати, о ремонтах опять у меня заклинил термостат, ну не опять, а тот же. В общем, до обеда он как-то еще бегала, температура вверх-вниз, сейчас все, 90 и... В общем, буду менять.
Сейчас приедем домой, буду менять термостат или вообще его выброшу, попробую без него. Так что так. Все, складываемся и домой. Так, ребят, все, на этом заканчиваю видео. Как всегда, всем хороших урожаев, удачи. Все, всем пока. До скорого. Так, сложили сеялку. КамАЗа он уже уехал. Все, едем домой, переоборудуемся на подкормку пшеницы. Вон Виталик на куне стартует. Ну и мы поедем. Так, ну все, ребят, на этом заканчиваю видео. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Все, всем пока, всем хороших урожаев. До скорого.